Как вас могут оштрафовать за ремонт на балконе? Согласно статье 36 Жилищного кодекса Российской Федерации, фасад многоквартирного дома – это общее имущество всех собственников. Любое вмешательство, в том числе остекление, требует согласия жильцов и управляющей компании. Что может быть, если сделать по-тихому? Управляющая компания или соседи могут подать в суд. Суд обяжет демонтировать конструкцию. Придется оплачивать демонтаж юристов, восстановление фасада и административный штраф в среднем от 5 до 50 тысяч рублей. Как оформить все законно? Получить техническое заключение о безопасности конструкции. Вынести вопрос на общее собрание собственников и зафиксировать согласие протоколом. Согласовать с управляющей компанией и внести изменения в технический паспорт квартиры. Балкон – это не ваша личная территория без правил. Такие дела.